До этого мы с вами изучали тему выполнения наброска фигуры карандашом. Вот. Значит, а сегодня на этом часе мы попробуем выполнить в цвете. Значит, одна плечо у нас ниже, вот, другое значит, выше. Со стороны опорной ноги, значит, плечи как бы ниже будут. Вот так. Теперь, значит, намечаете 3 части от яребной ямки до основания следков стопы. На 3 части. Можете мысленно делить, когда будут известны вам ориентиры по пропорциям, значит, намечаете движение опорной ноги. Наша съемочная группа присутствует на занятиях живописи художественно-графического отделения педагогического колледжа номер 1 города Сыктывкара. Педагог Иван Петрович Муравьев – герой нашего сюжета. Правая нога вперед. У вас чисто такое фронтальное положение получилось. Разворот корпуса фигуры надо найти. Стопа. Она как бы на металлоосевой линии надо уточнить. У вас яребная ямка. Ну нет, это у нее там воротник. Вот. Провести осевую линию получше надо. Вот рука-то не совсем хорошо идет, да? А вот эту ногу покажите. Вот. И вот у вас подъем стопы идет, да? Вот. Нога. Тазобедренный сустав, значит, у вас вот такое положение таза будет. Здесь, значит, несколько как бы уже фигура. Вот. Так? И вот там подержится. Пятка как бы соприкасается со стопой опорной ноги. Видите? И вторая нога там подъем. Вот такое движение. Время учебы пролетает незаметно. Осознание значимости этой поры, как правило, приходит спустя многие годы. Почти 30 лет назад Иван Муравьев защитил диплом в Удмуртском педагогическом институте. Но и сейчас с особой благодарностью вспоминает он своих педагогов Александра Егоровича Ложкина и Бориса Анатольевича Костникова, заслуженных деятелей искусств Удмуртии, которые не только делились своим мастерством, обучая технике акварели и живописи, но, по словам Ивана Петровича, раскрыли глаза на жизнь. Старый фотоснимок с его дипломной работы дает лишь приблизительное представление о ней, но все же можно увидеть достоинство этой, несомненно, талантливой картины. Дипломная работа у меня была выполнена техникой масляной живописи и называлась «Дома», лаконично, просто. Сама идея пришла мне в голову еще на 4-м курсе, когда я был на каникулах дома. А товарищ мой, самый близкий, можно сказать, друг с детства, служил в пограничных войсках рядом с Даманским. Общаясь с ним, пришла вот эта идея написать вот, тему дома. Когда возвратился домой солдат, бывший военный, и первое утро просыпается в родном доме. Вот, в постели, можно сказать, еще. Только приоткрыл глаза. Времени давали очень мало. Где-то около месяца мы работали над темой. Но несмотря на это, вот, были написаны этюды, зарисовки кое-какие были сделаны. Ну и вот. сколько вы получили? Ну, не скрываю, Какой вот, балл? за работу поставили отлично. Вот, и даже отметили на кафедре. И я знаю, что не только отметили на кафедре, но еще с этой работой вы принимали участие в художественных выставках. Да, получилось так. Я уже дома был, здесь работал в училище. Вот пришло письмо от товарища, сказал, что вот ваша работа вместе с работой преподавателя находится на выставке, на городской выставке, которая называлась «Школа учителя искусства». После успешного окончания института Иван Петрович поступает на работу в Сыктывкарское педагогическое училище номер 1. Тогда, в 1971 году, он был лишь ненамного старше своих учеников. Молодому специалисту было очень непросто начинать свою педагогическую деятельность. Педагогами, я могу сказать так, не рождаются. Это известная истина. И, наверное, чтобы стать педагогом, надо работать очень много над собой. И человек действительно так и получается, всю жизнь работает. Вот это каждый педагог может сказать. Педагогический труд
один из самых сложных считается. Тут и надо быть актером и уметь самому все делать. Тем более у нас, когда мы занимаемся эстетическим воспитанием, раскрываем глаза ребенку. Мир прекрасного, это есть и сложности большие. И все сразу приходит понимание. Вот. Поэтому, естественно, трудности были и есть, и всегда они сопровождают человека. Ничто не дается так просто. Вот нас с годами, конечно, привыкаешь, просто происходит какая-то адаптация и в душе, и в своих, может быть, поступках уже как-то. Уже просто не обращаешь на это внимания. Вот. Привыкаешь, ходишь как бы в колею жизненную. Поэтому вот можно теплую краску вести. Но слишком пестрым не надо выполнять. Такую задачу мы не ставим. Сдержанных таких цветовых оттенков. Опорную ногу, или даже вот те складки, которые подчеркивают данное движение, можно умышленно несколько как бы усилить контрастом, чтобы мы чувствовали как бы напряжение движения. Многие ученики Ивана Петровича Муравьева тоже стали педагогами и сейчас преподают изобразительное искусство в школах, училищах. Татьяна Трапезникова обучает декоративно-прикладному искусству воспитанников Сыктывкарской школы-интерната имени Католикова. Вера Белоусова и Тамара Сердитова, педагоги колледжа культуры Республики Коми. Михаил Кочев, член Союза художников Республики Коми, известный народный мастер по бересте. Член Союза мастеров Сергей Петров занимается художественной обработкой дерева. Художник-дизайнер Владимир Прожин специализируется на оформлении интерьеров и городской среды столицы Республики Коми. Только перечисление имен всех учеников, творческими успехами которых гордится и радуется учитель Иван Петрович Муравьев, заняло бы у нас, пожалуй, все эфирное время, отведенное на эту передачу. А ведь мы не познакомили вас с еще одним, очень важным, можно сказать, делом жизни нашего героя. Я знаю, что вы не просто педагог, вы еще творческая личность, вы еще работаете очень много творчески. И мне очень понравилась ваша фраза, что порох должен быть всегда сухим. Вот скажите, как вот объясняете вот эту фразу и почему вы считаете, что творчество необходимо для педагога, который преподает в художественном училище? По-моему, еще Борис Иоганнцев на эту тему говорил и наставлял в своих записках молодежи, что настоящий педагог, он должен работать творчески. Вот. И, в принципе, так и есть. Когда вот владеешь кистью или красками, там, или карандашом, вот просто легче объяснять, тему раскрывать. И авторитет, наверное, выше среди учащихся. Кроме того, душа тянет к этому делу. Раз я уже выбрал специальность художника-педагога, надо следовать. Хотя сочетать все эти отношения, значит, быть и художником, и педагогом очень сложно. Двум богам, как говорится, служить трудно. Иван Петрович, а вот зная, что у вас вообще-то нет отдельной мастерской, скажите, пожалуйста, где вы вообще пишете свои картины? Ну, картины, вообще-то я пишу, где придется. Иногда вот здесь в мастерской, например, в классе, вечерами. Некоторые вещи написаны дома, небольшие, в частности, работы. Вот. Ну, персональной мастерской нету пока. Ну, не знаю, может быть, в дальнейшем что-то и будет. Показ своих работ зрителю – это всегда событие в жизни художника. Это и праздник души, и подведение итогов определенного этапа творческого пути. Выставочный зал Эжелинской детской художественной школы едва смог вместить все картины и рисунки, которые представил на суд зрителей художник Иван Муравьев. Здесь можно увидеть и его ранние работы, и те, на которых, можно сказать, едва успела высохнуть краска. Словом, перед нами итог 30-летней творческой жизни мастера. В его живописных полотнах подкупает профессионализм, техническое мастерство, сам подход к сюжету. Художник прекрасно знает Коми-село. В любом мотиве ощущается основательность, незыблемость деревенских изб.
Вечная красота северного пейзажа передается теплым, сочным колоритом. Во всем сказываются крестьянские корни живописца. Ведь родился Иван Петрович Муравьев в селе Иб, которое, как и другие коми-деревни, является источником его вдохновения. В основном у вас среди ваших живописных работ преобладает, конечно, пейзаж. Но вот вы, тем не менее, с интересом, с увлечением пишете портреты. Каких людей вы пишете? Просто незнакомых, внешне чем-то характерных? Или вы предпочитаете писать людей близких, которых вы хорошо знаете, с которыми общаетесь? Наверное, если там вспомнить работы выдающихся мастеров портретного искусства, таких как Павел Корин, допустим, вот, Валентин Серов, классики, Врубель, Константин Коровин и так далее, вот, то можно проследить, что они работали, в общем-то, с разными людьми. И были близкие люди, были незнакомые, но они изучали всегда. Вот. Сразу не приступали. Они сначала наблюдали за этими людьми, как бы пили чай, вот, общались. Только после этого приступали к решению портретных задач. А задача есть сложная. Не просто передача, допустим, каких-то внешних качеств человека, но и каких-то личностных качеств, каких-то. Вот это проникновение, можно сказать, в сущность человека. И это проникновение может быть безграничным. Вот как вот Лев Толстой говорил, что на лице человека 99 оттенков, они меняются. Вот и каждый раз по-новому человек как бы смотрится. Вот надо увидеть это и отобрать еще надо. Поэтому сразу, конечно, очень сложно делать портрет. Надо как бы увидеть нечто такое интересное. Это может быть какой-то интересный взгляд у человека. Вот, в процессе, допустим, какой-то деятельности, в окружении каких-то своих, ну, в окружении среды какой-то. Вот. Когда человек раскрывается вполне, вот, какие-то духовные качества проскальзывают уже через поступки, через работу. И вот только после этого начинаешь уже как бы более или менее творчески прорабатывать мысленно. Ну, конечно, с замысла все начинается. Потом какие-то карандашные, может быть, эскизы. Только после этого уже выбор формата. Вот. И продумывать колорит. Вот. В общем, работа художника сложна. И тут однозначно ответить трудно. Требует и терпения, и усидчивости, может быть. Сразу иногда и не получится. Хотя, конечно, там одни иногда быстрее выходят, допустим, другие откладываются на потом. Вот, все это обдумывается, мозгуется, как бы, аккумулируется впечатление, а потом уже снова возвращаешься. Например, блеск состояния души. Вот, не всегда можно это увидеть. Через освещение, например, бывает так. Через какие-то повороты, ракурсы там. Вот это неуловимые такие бывают моменты. Вот. Даже блик на кончике носа иногда вот озаряет каким-то содержанием человека, понимаете? Поэтому вот такие находки надо увидеть в человеке. Вот. И вот я думаю, что вот что-то там выходит внутри, какая-то энергия, допустим, у человека, или там какие-то внутренние, может быть, духовные качества. И вот эти находки, я считаю, вот важным для художника, если удается что-то вот это добиться в этом плане. Потому что каждый штрих неправильно положенный, допустим, или там пятнышком, иногда портит работу. Вот. А иногда наоборот, бывают находки через случайные пятна. Поэтому тут творческая работа, она бывает и непредсказуемой.
Человека может все вдохновлять. Если там то, что ты, допустим, увидел в природе там, или в общении с этими людьми, или даже человека там, вот, то иногда захватывает и хочется написать, допустим, портреты там, или написать пейзаж. Особенно там, допустим, на времена года, допустим, весна, осень. Вот, в тот период работается как-то лучше. Меньше комаров бывает, которые являются такой большой помехой, можно сказать, в работе художников. Ну, на пленэре я имею в виду. То есть вам нравится весна и Ну осень? и красками богаче этот период природа. Весна — это обновление, свежесть самой природы. Все бурлит, все дышит, все поет. Вот это вдохновляет на работу творческую. Вот. А осенью сами краски, вот, уходящее лето, вот грусть уходящего лета. Все это отражается вообще-то на психике человека, будем так говорить. И как-то есть что-то влияние определенное. По сложившейся традиции, в конце передачи мы просим героев рубрики «Экслибрис» дать нам автограф. Иван Петрович не ограничился лишь скромным автографом, а предложил дружеский шарж автора рубрики «Вашего покорного слуги».